Мой костер в тумане светит, искры тают на лету. Ночью нас никто не встретит, мы простимся на мосту. Здравствуйте, уважаемые подписчики! Вот так необычно начинаю я это короткое видео, исполнив вам песню Якова Полонского «Мой костер в тумане светит». Музыка неизвестного композитора. Но при чем здесь эта песня и мой канал про цветы? Ну, эта песня называется «Мой костер». И вот посмотрите, перед вами злаковое растение. Называется оно костер. Но не просто костер, видовое название костер кровельный. И вот эти вот метелки этого злакового растения, вот они перед вами, приобретают красновато-фиолетовый цвет ближе к осени. И очень хорошо, а вот посмотрите, этот костер, он буквально таки 2 метра, даже больше, чуть ли не до 3 доходит. Растет в заболоченных местах, и они очень хорошо для декорирования интерьера. То есть их можно срезать и поставить их в вазу. Всю зиму они будут вас радовать своим прекрасным видом. Ну что ж, будем знакомы. Перед вами костер кровельный. Спасибо всем за просмотр.